Почему в гомеопатии нет лекарства от кашля? Гомеопатия не действует по принципу «симптом – таблетка». Один и тот же кашель может иметь разные причины и требует разного подхода. Важно не только, что болит, но как, когда и в каком состоянии человек. Даже эмоции и вкусы имеют значение. Препарат подбирается как ключ к замку, индивидуально. В этом и сила гомеопатии как глубокой системы поддержки.